Мир вам, милость Аллаха и Его благословения, к тем качествам, которыми должен обладать чтец, и которым некоторые удивляются, когда я о них говорю, относится соответствующий возраст чтеца. Некоторые братья не поняли значение этих слов и их смысл. Они сказали: «Шейх, может быть, вы имели в виду квалификацию чтеца, или, может быть, зрелость его разума, может, его готовность или его веру, то есть то, что касается его личности, его воспитания, его поведения и праведности». Я отвечаю, что да, я имел в виду и это. Ведь сколько людей, достигших зрелого возраста, остаются неразумными. И сколько тех, кто еще не достиг зрелого возраста, но уже обладает выделяющимся разумом, что видно по его поведению, действиям, словам и делам. И все же, я хочу сказать, что для каждого занятия есть условия. И профессии в большинстве своем имеют свои условия, даже в обучении. На определенную должность принимают людей из определенной возрастной категории. На разные тяжелые работы, например, принимают только тех, кто достиг, например, 20 и не более 40, потому что в этом возрасте человек силен, и для этой работы его сила необходима. Существуют какие-то ограничения в возрасте, которых придерживаются в определенных профессиях. Хорошо, а в руке разве не должно быть ограничений в возрасте? Или же так, без ограничений? Я сейчас говорю с глобальной точки зрения. Не надо говорить, что у нас тут по-другому. Это у вас в стране, а это у нас в стране. Я сейчас говорю о ситуации во всем мире в целом. Приемлемо ли то, что появляется 17-летний подросток и говорит: «Я шариатский чтец»? Тем более, если подобное среди чтецов можно увидеть прямо сейчас. Любой открывает страницу в Фейсбуке, натренировывает свой голос для чтения, красивый голос, даже если таджвид у него слабый, записывает суру Аль-Фатиха нараспев, при этом допуская ошибки в чтении, а люди видят лишь его красивый голос. Все радуются и говорят: «Маша Аллах, и он становится шариатским чтецом и специалистом в лечении. Сколько ему лет, неизвестно. И до сегодня многие чтецы, я не говорю некоторые, многие чтецы не хотят открывать свой возраст. Некоторых из них я знаю, и знаю, когда они начали читать, и как они тогда выглядели, как подростки. И, быть может, в этом нет укора. Но когда мы видим, что этот чтец до сих пор, или эти чтецы до сих пор показывают невежество в своих словах и своих лекциях, плюс ошибки в его руки и многое другое, как он все начинал и кто он сейчас, нет разницы. Итак, я повторяю, эти вещи должны нас интересовать. Что это за возраст? Я предложил возраст 25 лет. Почему же? Потому что в наше время этот возраст считается началом взросления. Несмотря на это, я предложил и некоторые исключения в возрасте в некоторых отдельных случаях. Например, к вам придет 20-летний парень, соблюдающий, из соблюдающей семьи, выучивший Коран, или его отец имам мечети, известный шейх, сам он рос среди праведных людей, разумный, соображающий, ему можно доверить дела. За него не нужно бояться, что он из-за своего относительно малого возраста примет какие-то неразумные решения, воспитанный и так далее. Здесь можно сделать исключение для этого случая. Также стоит говорить о подходящем возрасте, когда к вам приходит человек за 40 или за 50 лет. Итак, подходящий возраст. Надо сказать, что есть люди, достигшие такого возраста, которые стали говорить разные вещи и делать вид, будто бы они чтецы со стажем. Некоторых из них я знаю. Вы знаете такого-то? Да, знаю. У него нет опыта в чтении. Мне он известен. Он начал читать 2 года назад. Нет, шейх, он нам сказал, что он занимается лечением уже много-много лет. Значит, он еще и врет. Итак, мы должны обращать внимание на то, каков возраст наших чтецов. Хорошо, если мы скажем, что это с 25 лет, например, и до 60, как это понять? Значит ли это, что тот, кому за 60, не должен читать? Нет, это не так. Это рекомендованный возраст. Человек, например,
за 60 или за 70 может сказать: «Я хочу сейчас начать читать рукью». Я всегда призываю слушателей правильно понимать слова. Многие задают эти вопросы в Ютубе, так как будто бы они даже не посмотрели само видео. Спрашивают, что я не могу лечить, если мне много лет. Я отвечаю: если вы хотите открыть центр по лечению, заниматься профессионально, а это требует много сил, много времени и много чего другого, то это тяжело для тех, кто начинает после 60, 65, 70. Я хочу делать это сейчас, но это не так просто. У вас будут сложные пациенты. Другой разговор — это человек, занимавшийся этим до самой старости. У него есть опыт в том, как справиться с различными пациентами. У некоторых могут быть помощники. Некоторые могут изучить случай и дать подходящую программу. Некоторые сильны физически и знают, как поступать с тем или иным джинном. То есть мы говорим о том, когда человек хочет начать этим заниматься. Говорим о качествах начинающего чтеца, который хочет начать заниматься этим делом. Поэтому лучше человеку в возрасте не начинать заниматься практикой, а лучше заняться теорией и приносить пользу знаниям. То же самое касается и молодых. Я уже рассказывал ранее одну историю в одной из лекций, что был подросток 13 лет от роду в нашей стране. О нем стали говорить, что он такой молодой, читает, приходят толпами женщины. У него в руках трость, он читает в микрофон громким голосом. Сад был поражен огненным вихрем и сгорел, люди кричат: «Сожгите его», люди опять кричат. Он начал читать, женщины стали приходить, звать его шейхом, у него баракат, а на деле ноль. Не прошло и одного года, как этот ребенок оказался в больничной палате. В конце концов, его выписали домой, и теперь за него самого надо делать дуа. Почему? Потому что он не подходил для этого занятия. Это беспощадная война, в которую бросается чтец. Человек должен быть вооружен оружием имана и таухида. Это я имею в виду, когда я говорю о подходящем возрасте. И о лжи, когда чтецы скрывают свой возраст, начинают и не называют своего возраста, после чего говорят, что они лечат 20 лет, хотя он лечил всего 5 или 7 лет. Прошу Всевышнего Аллаха сделать это короткое наставление понятным. Также чтец должен иметь и физические данные. Он должен быть здоров и не иметь физических недостатков. Так же, как есть условия для каждого ремесла, которым занимается человек, касающиеся его вида, его тела, его возраста, также они есть и в шариатской руке, потому что это занятие особое, и оно требует силы, требует разумных решений, понимания, соображения. Все это бывает только у того человека, чье здоровье и чей разум в порядке. Когда я говорю о физической пригодности, я говорю о таких людях, как, например, слепых. Он говорит: «Я хочу пойти на уроки по руке, после чего пойти и открыть центр лечения шариатской рукой и заниматься лечением больных». Мы должны сказать «пожалуйста». Лично я отвечу «нет». Почему? Потому что, в особенности во время коллективной руки, на него может напасть кто-то из пациентов. Что он тогда сможет сделать? Ничего не сможет. Он даже может сделать что-то, особенно сегодня, когда у всех есть смартфоны с камерами. Кто-то может снять на камеру высмеивающие кадры, а он об этом даже не узнает, если только с ним не будет помощник, который будет за всем следить. Или если он будет просто читать Коран и ничего более, то это другое дело. Также это касается человека, имеющего недостатки в развитии. Я видел, как некоторые пациенты, приходившие ко мне на лечение, у которых были психические расстройства или психические проблемы, и плюс душевное поражение. Через некоторое время они говорили: «Все, я вылечился, я понял, как надо лечиться. Я был у всех чтецов, видел, как они делают, и теперь я хочу заниматься рукой и помогать своим братьям». Здесь я говорю: «Брат, ты не подходишь для этого занятия, у тебя психическое расстройство». Он может быстро злиться или, например, быть слишком нервозным, если он из тех, кто сильно подвержен своим эмоциям и так далее. Такой не подходит для занятия этим делом. Но они говорят: «Нет, я должен этим заниматься». И я помню одного брата. Начал заниматься рукой, и, насколько я помню, он даже месяца не продержался. Перестал лечиться и был вынужден лечиться заново. Почему так? Потому что он начал читать своим родственникам
и его стали доставать все больше и больше. Он перестал спать, начались галлюцинации и так далее. Поэтому такой человек не подходит для занятия этим делом. Итак, когда мы говорим о физической пригодности или о здоровом теле, человек с больным сердцем сам нуждается в опеке в зависимости от болезни, на которую он жалуется, и от ее степени. Он может столкнуться с такими вещами, как ругань, как удары, борьба, падение. Это может привести и к смерти. Также и тот человек, у которого, например, почечная недостаточность или что-то подобное. Этот человек болен. Он не сможет выдержать. И каждый чтец, который начал заниматься руки, знает, что прием больного, прием пациентов, встреча с ними, все это забирает силы и энергию из его тела. Он заканчивает сеанс усталым и изнеможенным. Кто-то может сказать, а что он такого сделал? Он же просто держал микрофон и читал в него. Пожалуйста, возьмите сами микрофон, сядьте на мое место и почитайте. Почитайте подольше и посмотрите сами. Отвечают, да, действительно усталость и бессилие. Значит ли это, что он одержим? Нет. Как сказал имам Ибн аль-Каим в своих словах, когда встречаются души и начинают сражаться, это подобно реальному сражению, даже больше. Поэтому это занятие требует сильных людей, требует сильный характер. Поэтому я всегда говорю о некоторых сложных заболеваниях, болеющим которыми не следует профессионально заниматься шариатской рукой, заниматься практикой, открывать центр, сидеть и принимать пациентов с целью оказания помощи своим братьям. Прошу Всевышнего Аллаха дать нам пользу в том малом, что мы услышали. Мир вам, милость Аллаха и Его благословение. Мир вам, милость Аллаха и Его благословение, дорогие мои братья. Сегодня, по воле Аллаха, мы поговорим о запоминании аятов руки и правилах чтения или таджвиде. Кто-то может сказать, от совершающего намаз принимается намаз, даже если он читает неправильно. Поступили некоторые вопросы после того, как я поднял эту тему. Люди сказали, зачем ставить условием подобные вещи? Разве тот, кто читает с ошибками, не получает 2 вознаграждения согласно хадису? Да, это так. Это тот, кто не умеет правильно читать, но хочет читать слова Аллаха, чтобы получить вознаграждение, как, например, не араб или необразованный человек. Это другой вопрос. Мы же обсуждаем того, кто хочет профессионально заниматься рукой, кто хочет выступать на этой арене, кто хочет соответствовать образу шариатского чтеца, шейха, знающего таухид, знающего вопросы ширка, знающего, что такое шариатская рукья, и хочет принимать у себя самые разные случаи. Если кто-то хочет заниматься этим таким образом, он должен соответствовать неким условиям и требованиям. Человек заходит и встает имамом в намазе, но он не умеет правильно читать. Прочитал с людьми молитву и вышел. Будем ли мы применять к нему те же условия, что и к имаму мечети? К имаму мечети есть свои требования и свои условия. Имама не было, и один человек занял его место и прочитал молитву. Молитва принимается. Это мы не обсуждаем. Но скажем ли мы ему, что мы теперь хотим, чтобы ты стал имамом в этой мечети? Или же он сам скажет, я хочу стать имамом и быть вашим имамом в мечети? Примут ли его таким ответственные за назначение имамов? Нет, конечно. Поэтому я говорю, если кто-то возьмет и прочитает, отец своей дочери, муж своей жене и так далее, просто праведник, соблюдающий, но не знающий таджвида, прочел кому-то, это одно. Но мы говорим о том, кто хочет стать чтецом, занимающимся этим профессионально, у которого свой центр чтения руки, который учит людей таухиду и благу. Если вы не учили Коран, как же вы будете учить? Или как вы принесете благо людям? И сколько вы продержитесь, не свернув с дороги? В нашей стране и в других странах есть чтецы, не умеющие читать Коран, но занимающиеся руки и читают Коран с ошибками. Читают слова Аллаха с ошибками. Вместо фатхи домма, вместо домма касра. Да, иногда, если вы ошиблись в фатхе, это серьезно не повлияет на значение. Но если вы изменяете значение, здесь нужно обратить внимание. Так позволительно ли такому чтецу продолжать читать таким образом?
А полный завал — это тогда, когда подобные люди берут и говорят: «Мы знаем, а остальные не знают. Мы первые в руки, я самый лучший чтец в мире». Или «Я специализированный шариатский чтец». Если бы он не называл себя такими словами, может быть и ничего, но когда он открывает свою страницу в одной из социальных сетей и начинает писать о том, что он сделал то-то и то-то, когда он даже читать правильно не научился. Я уже говорил, что на их сайтах можно встретить просто ужас касательно нашей темы. Один из таких читает: «Мы не спаслали его в ночь кастрюли, не в ночь могущества», и повторяет аят опять с той же ошибкой. «Мы не спаслали его в ночь кастрюли». Он же не простой человек. Я уже говорил, что на лекциях в Тунисе у меня был один студент, соблюдающий, делал намаз и стоял в первых рядах. Но он был бедуином. Когда я проверял чтение, я увидел, что он очень слаб. И я отказал. Тогда он ответил: «Шейх, я живу посреди пустыни. Я живу посреди пустыни. Я имам у нас, и я обучаюсь Корану, насколько могу». И знающие его братья подтвердили, что да, все верно, мы его знаем. Он уважаемый брат, мы свидетельствуем. Но вот такой вот он есть. Он сказал, что лишь он знает об оберегах и делает многие другие вещи. Тогда я дал ему иджазу в качестве исключения, и потому что он изучал Коран и исправлял чтение. Также, когда я ездил в Англию, я видел там студентов не арабов. То есть они не разговаривали на арабском языке. Коран они читали слабо. Но некоторые из них, да воздаст им Аллах благом, год или два, я слышал, как они читают, оплачивали уроки и учились читать Коран. Один из них сказал: «Я плачу в час целых 25 фунтов стерлингов за уроки чтения. Я начал заниматься руки, и мне это нравится, и я хочу приносить пользу». Не прошло и года, как по воле Аллаха его чтение стало намного лучше. А другой ходил и брал уроки у шейха, знающего все чтения Корана. Вот такой подход нам и нужен. А не то, когда приходит человек и начинает выпендриваться, говорит, что он читает уже 10 или 7 лет, а сам не умеет даже читать Коран. За все это время не научился даже читать Коран. Сюда также относится и заучивание аятов руки. Кто-то скажет: «Я чтец и читаю только 2 последние суры». Я отвечу: «Если ты...» Да, мы не возражаем, 2 последние суры — это тоже рукья. Если ты читаешь только это, нам тебе нечего возразить. Но ведь есть и тяжелые случаи. Требуется усилие, требуется знать аяты. Ибн Таймия читал разным больным и описывал это. Он писал, что в тяжелых случаях следует читать сокрушающие аяты Корана, строгие аяты. Поэтому чтец должен заучивать и повторять аяты о наказании, об огне, о сражении. Все это чтец должен знать. И есть еще одна очень важная вещь. Если бы вы читали бесплатно, я бы, может быть, и сказал бы, что для вас могут быть послабления. Но ведь вы же берете за это деньги, следуя дозволенности брать деньги за чтение руки. Вы берете деньги за навык, которым вы не обладаете. Это не входит ни в какие ворота, никоим боком. То есть человек пошел, например, куда-то, где продают духи, и ему помазали руку капелькой бесплатно. Капелька за бесплатно — не проблема. Но если он захочет купить, заплатить, то он должен будет за деньги получить то, что он требует и что ему нужно. Он будет нюхать одни и другие, пока не выберет то, что он хочет. Также и больной, когда он слышит, что есть такой-то чтец, он должен получить определенную услугу у этого чтеца. Исцеление от Аллаха, но должны быть сделаны причины. Должен быть определенный вклад. А не так, что приезжает больной издалека, некоторые прилетают на самолете из другой страны, потому что они увидели видео в Ютубе или интернете: смерть короля масонов, смерть шайтана-обезьяны, смерть ныряльщика, красного, желтого, неважно. И он говорит: «Все, я поехал к этому профессионалу». Он написал, что он профи, и у него под видео 3-4 номера телефона. Все, меня исцелит только он. И когда он приезжает и видит, что он не умеет читать Коран, или сидит и повторяет:
Только лишь дуа? Да, дуа нужно, дозволено и имеет свое влияние. Но он просто сидит и повторяет: «О Аллах, выведи такого-то, о Аллах, уничтожь, о Аллах, сожги» и так далее. То есть ничего кроме этого, не читая никаких аятов. А один такой, после того, как его разоблачили, и его чтение, стал записывать видео, но без чтения аятов. 1-2 аята, а все остальное только дуа. Такой-то джин в животе, наверху, внизу. Художественный фильм. Чтец должен, конечно, произносить и подобные дуа. «О Аллах, сожги того, кто в его голове, в его спине, в его ноге» и тому подобное. И повторяет: «Хорошо, а Коран? Так и оставим его?» Итак, есть известные аяты руки, которые чтецы всегда читают и которые влияют. Есть аяты, в которых упоминаются джинны, аяты, в которых упоминается наставление, упоминается руководство, аяты, говорящие об иудеях, аяты о христианах. В некоторых случаях джин в теле может исповедовать христианство, поэтому чтец в некоторых случаях может нуждаться в этих аятах, в этих словах Всевышнего Аллаха. Да, в начале своего пути чтец может не уметь всего этого, и это не проблема. Но если он хочет стать специалистом и заниматься профессионально, он должен обучаться. А не так, что чтец пишет о себе «специализированный чтец». В чем специализированный? Специализированный в чем? Если ты Коран даже читаешь неправильно, не знаешь аятов Корана, кроме, может, некоторых, и все, что ты знаешь, это последний джуз, читаешь его с ошибками, ночь кастрюли, или не знаешь таджвида вообще. Это я и хотел вам рассказать. Если человек хочет стать чтецом и оказывать помощь своим братьям, даже иногда приходят некоторые пациенты, хафизы Корана, а некоторые бывают учителями таджвида. Он приходит ко мне и говорит: «Шейх, просто позорище». Он может даже оставить этого чтеца, хотя этот чтец может быть и праведным человеком, но он уйдет от него с таким впечатлением, будто Коран для него игра. Для него это чтение неприемлемо. Просто душа не может это вытерпеть. И может оставить лечение. И, конечно, это не относится к чтецу, живущему не в арабской стране, и нет вообще никого, кроме этого человека. И имамы, которые читают намазы в их мечетях, как говорится, косноязычны, допускают ошибки, если оценивать их чтение по правилам таджвида. В таком случае это можно считать необходимостью. Идите к такому чтецу, если он единобожник. Хорошо, а если есть другой учитель таджвида, но он не единобожник, читает рукью? Что, скажем, что умеющий читать в этом случае лучше? Нет, идите к первому и надейтесь на награду. Прошу Всевышнего Аллаха наставить нас всех на верный путь, увеличить наши знания и наше понимание религии. Мир вам, милость Аллаха и Его благословение. Мир вам, милость Аллаха и Его благословение. Я снова с вами, мои дорогие. И сегодня мы поговорим о тазкие ученых и уважаемых людей. Почему я собрался говорить на эту тему? И опять же, я говорю о том человеке, который хочет стать шариатским чтецом, хочет читать рукью, называться специалистом этого дела, или иметь, например, центр лечения больных, или разъезжать по домам людей. Такой человек должен быть известным. Это не относится к случаю, когда кто-то упал. Я постоянно повторяю, если человек внезапно упал на дороге, или потерял сознание, упал без чувств, например, ему требуется первая помощь. Выбежал подросток, женщина, мужчина. Попытались сделать ему искусственное дыхание. Будем ли мы отрывать его и говорить, это не твоя специальность? Вы что, врач? Нет, это необходимость, и, быть может, этот человек видел видео в интернете или проходил курсы оказания первой медицинской помощи. Он провел эту процедуру и поднял того человека, который упал без сознания на землю. Да воздаст ему Аллах лучшим. Но сделав это, может ли он теперь встать и сказать, что он специалист в подобных случаях? Я то, я это. Нет, это не так. Не говори такого. Поэтому я ранее уже говорил. Вопрос о тазкие. Тазкие ученых и уважаемых людей. Кто-то может спросить: «Шейх, что именно вы имеете в виду?» Я говорю: да.
В наше время человек в ваших глазах может быть хорошим, приятным, но если вы спросите о нем в участке, вам ответят, что он числится уголовником. Человек этот преступник, за ним ведется слежка. Человек был увлечен в прелюбодеяниях и каких-то еще вещах. Итак, подобная информация — это характеристика. Или, по крайней мере, справка. Можно обратиться в медцентр, где скажут, что этот человек к нам обращался. Он стоит на наркоучете. И я сам слышал, в одной из стран, куда я ездил, как один из братьев рассказывал, будто бы один чтец принимает наркотики. И не один. Конечно, ничего удивительного. Не нужно дивиться и спрашивать, почему. Таков человек. Люди несовершенны. Правдивые правдивы, а лжецы лживы. Поэтому у нас в стране, по милости Аллаха, каждому чтецу, который открывает центр лечения, приходят с проверками и просят пройти медосмотр всего тела. Помню, что в один год 27 различных анализов крови, сердца и всего пришлось делать. Все это они заносят в свой архив. Люди следят за порядком, хвала Аллаху. И когда выясняется, что у этого человека проблемы, болезни и все подобное, тогда за ним ведется наблюдение, и встает вопрос, а может ли этот человек продолжать эту деятельность? Потому что к нему обращаются и женщины, мужчины и все остальные. Это может привести к большим проблемам. Мы слышали о некоторых преступниках, начавших заниматься рукьей, и разных нешариатских чтецах, которые распространяли среди сестер-мусульманок нечестие. И до сих пор слышим о подобных проблемах. Итак, тазкия чтеца от ученых. Сколько появляется чтецов? Спрашиваешь, кто его знает? Откуда он вообще? Никто не отвечает. Кроме жителей его региона. Говорят, я вам сейчас расскажу. Клянусь Аллахом, у него дурная репутация. Он в одночасье отпустил свою бороду, и через время мы услышали, что он уже читает людям. И даже сейчас, в это время, в эти дни, позавчера мы слышали уже новые подобные истории. Один из них надел на голову ковбойскую шляпу, ту, что надевают так называемые ковбои, пастухи коров. Надел на голову эту ковбойскую шляпу и давай, рукья. Плюс учит других. Малолетка. Второй, например, кичится своими мускулами. Третий говорит, что он играет лучше какого-то футболиста. В шортах пинает мяч. Это шариатские чтецы. Создают себе страницы, учат людей, и если ему возразить, он отвечает, что это у меня такое хобби. Четвертый снимается в бассейне, грудь голая. Это не аврат. Да, не аврат, но тебя же смотрят женщины. Можно ли подобные снимки выставлять? Тот, кто не верит мне, пусть обратится к фатвам прежних и современных ученых. Каким должен быть вид мужчины-мусульманина? Мужчины-мусульманина. Речь не об имаме-мусульманине, и не о чтеце-мусульманине, и не об уважаемом человеке, не даже о том, с кого должны брать пример. Мы уже много раз разговаривали на эту тему. Поэтому, пусть не звучит грубо, один из них показывал характеристику от людей, субханаллах, даже не относящихся к ахлю суннати валь джамаа. Другой приносит характеристики от пациентов. Посмотрите, пациенты дали мне тазкию. Сказали, что я самый лучший и все такое. Нет, характеристика пациента — это не дело, потому что больной не в курсе дел. Пациентов большое количество. Любой, кто захочет получить характеристику от пациентов, за день соберет 100 характеристик и скажет, пожалуйста. Позвоните и спросите, вам ответят, что он самый лучший. Чтец принесет 100 характеристик от пациентов. Он самый лучший и равных ему нет. Считается ли это тазкией? Нет. Итак, когда я говорю характеристика от ученых и уважаемых людей, я имею в виду глубокое знание этого человека, как если бы ученый сказал «я знаю этого человека». Он надежный,
Я вижу в нем то-то, слышали от него только благо. Подобная тазгия ложится на плечи того, кто ее дал. На плечи человека, давшего эту тазгию. И затем праведное окружение. Окружение этого чтеца. Скольких чтецов мы видели, с кем они общаются, такие же и они сами. А некоторые даже снимаются в компании со своими товарищами. И если поискать в Ютубе, можно найти, что те, кто сидит с ними рядом на той фотографии, месяц, два, полгода назад были врагами, грызущими друг другу глотки, обвиняя в прелюбодеянии. Затем помирились. После этих снимков начали грызться с другими, обзывать друг друга прелюбодеями. Затем все помирились, и чуть ли не одна бригада теперь. И говорят, несмотря на все прошлое, мы все братья по вере и так далее. Какую теперь они будут писать друг другу характеристику, если все они одинаковы? Поэтому и требуется тазкия от ученых и уважаемых людей, которые их хорошо знают, которые характеризуют их и их методику как хорошую. Затем, после всего этого, следует следить за этим человеком и вести надзор. Для чего? Потому что некоторые люди могли взять характеристику у одного ученого, после чего поменяться, стать выскочкой, начать заниматься мерзостью, и если о нем говорить, люди скажут, у него же тазкия от ученых. Поэтому некоторые ученые, большие ученые, перестали давать характеристики тем, кто их просит, потому что люди стали меняться, берут тазкию, затем делают все подряд и говорят, что у нас характеристика от тех или иных ученых. Помню, что у одного была характеристика от шейха Ибн База, да помилует его Аллах. И он клянчил у людей, попрошайничал у людей годами, показывая характеристику от Ибн База. То есть с этим все понятно. Если поведение человека с тазкией отличается от того, что сказано в его характеристике, то есть если поведение человека с тазкией, то есть этого чтеца, отличается от написанного в тазкие, давшего ее человека, то есть шейха, написавшего ее, если отличается, то в таком случае эта характеристика больше не имеет силы, потому что его поведение больше не подобно прежнему, которое было лучше теперешнего. Это должно быть понятно. И особенно в нашем особо ответственном занятии. Поэтому касательно характеристик я всегда говорю, даже если чтец уже начал этим заниматься, каждые полгода он должен получать оценку. Или каждый год должны проводиться опросы. Как он? Маша Аллах, баракаллах. Все в порядке, правильная методика, не занимается разными нововведениями, ересью. Тогда ему продлевают лицензию и выписывают благодарность. Или дают какую-то грамоту, которая может служить в качестве характеристики. И если он поменяется, ему ответят, что мы такого не принимаем, не одобряем, и лучше не будем говорить о том, кем он стал. Прошу Всевышнего Аллаха очистить наши сердца, очистить наши языки и дать нам делать то, чем Он доволен. Мир вам, милость Аллаха и Его благословение. Мир вам, милость Аллаха и Его благословение. Мои дорогие, сегодняшний наш разговор, возможно, станет последним из серии лекций. Все эти лекции упрощенные. И хоть и есть о чем говорить, мы обсудили с вами только некоторые темы. Сегодня мы будем говорить об искушениях. Искушение деньгами, искушение женщинами и статусом. Давайте начнем с искушения деньгами. Чтец начинает заниматься рукией. И ему известно, что брать плату за чтение руки дозволено. Некоторые начинают ради Аллаха, с целью просто помочь. Годами читают рукью, не беря за нее плату. Затем, не считая, что он берет деньги за рукью, думает, что делает ради Аллаха, но вдруг у него появляются финансовые проблемы. Или джинны начинают на нем отыгрываться. Он оставляет работу, или что-то случается в доме,
что приводит к затратам, и тогда он говорит: «Я буду брать чуть-чуть». Некоторые начинают продавать разные вещи, вроде фиников или масел, или что-то еще. Затем после этого шайтан начинает постепенную работу с этим чтецом, которого он не оставляет. Шайтан не оставляет даже простого человека, не говоря уже о чтеце. Говорит: добавь к стоимости той или иной вещи, бери больше за чтение руки. А если люди не будут приходить? Ведь они должны приходить. Надо же кому-то читать. И я сам слышал от некоторых, когда я сказал: приходит пациент, почитай ему, дай программу и отпусти. Отвечает: если я буду так делать, кто будет приходить ко мне потом? Закрывать центр? Брат, а кто тебе сказал открыть центр? Ты же сам его открыл. Ты несешь ответственность. Ты хочешь помочь людям или хочешь зарабатывать деньги? Да, дозволено брать. В вопросах оплаты я прочитал много страниц. Я собрал то, что смог собрать по этому вопросу в этой своей книге, или, так сказать, послании. Я назвал ее «Плата за чтение и лечение. Дозволено ли брать плату за руки и время, уделяемое лечению людей?» Я пояснил в ней слова пророка, мир ему, также и действия сподвижников, когда они взяли плату за лечение вождя племени. Упомянул толкование хадисов и мнение основателей 4 мазхабов, фатвы ученых нашей страны и других стран, а также основу вопроса, и как именно следует определять оплату, чтобы человек не подвергал себя искушению в этом вопросе. К сожалению, с кем только я не говорил. Да, берите, не стесняйтесь, но будьте искренними в своей работе. Будьте милостивы к слабым, которые не могут вам заплатить. Даже давайте им от себя. Я советовал братьям, что если вы решили брать и начали это делать, то сделайте себе правило, что вы берете для того, чтобы дать бедным. К вам приходят бедняки, им нечем вам заплатить. Он не может купить воду, не может купить масло или мед. Дай ты ему. Я знаю некоторых братьев, да воздаст им Аллах лучшим. С некоторых клиентов они берут деньги, а некоторым они читают бесплатно, дают лекарства бесплатно и дают от самих себя деньги, а также помогают им с их болезнью, помогают их семьям и их детям, и рассказывают о них добрым, богатым людям. Вот таким образом и оказывается помощь. Сколько таких чтецов, с которыми я разговаривал, которые хотят помогать. И я не ради того, чтобы дать свою книгу. Читали ли вы что-то про рукью? Около 80% отвечают «нет». Не читали. Так как же вы читаете? 5 или 3 года. Читали что-то в интернете. Братья, должна быть программа обучения, которой следует обучающийся. Один из них читает, по его словам, 15 лет. Знает Куран наизусть. Когда я начал об этом говорить, он сказал хадис Абу Саида Аль-Худри. «Хорошо, что ты еще знаешь?» Он сказал: его достаточно, дозволено. Да, дозволено, но есть условия, есть ограничения. Приходит человек и говорит: «Я вылечу тебя от этой болезни», и берет за это деньги, после чего говорит: «Исцеление от Аллаха. Вот здесь постойте. Ты сказал, что вылечишь». Договорились о результате. Что отличается от слов «я тебе почитаю». А Аллах лучше знает, что будет. Он исцеляет. Если не хочешь, иди к другому. Это не одно и то же. Таким образом, он может взять харамную оплату по собственному невежеству в подобных вопросах. Я не хочу долго об этом говорить. Факт, что у людей меняются намерения в подобных ситуациях. И сколько таких людей, например, из числа чтецов, у них спрашиваешь о пациенте, он отвечает, он плохо платит. Или если сказать ему, что есть один больной, довольно богатый человек, он начинает возвышать себя и говорить «я, да я». Сколько я слышал о тех, кто так и стучится в двери богачей, чтобы почитать им рукью подлиннее, нарядившись в лучшую одежду, надушившись, окурившись, чтобы о нем сказали, что он достойный человек, а другой ничего не понимает. Или приходит и начинает лекции про рукью и чтецов, будто бы он все знает, а остальные нет, чтобы его вызывали снова и снова. Сколько таких историй? Просим у Аллаха прямого пути.
Поэтому я советую тем, кто начал рукью, читать по этой теме, то есть оплата за рукью, чтобы он понимал границы и не брал незаслуженно, чтобы он не поедал запретное. Также сюда относится к искушению деньгами то, что некоторые говорят: «Я не беру за чтение, я беру за мед, который я продаю». Спросим: «Брат, за сколько ты купил мед?» Он ответит, скажем, за 50 реалов. Так почему ты продаешь его за 600 или 500? Брат, так нельзя. Ты покупаешь масло за 10, а продаешь его за 120 или 130. Почему? Если бы ты продавал вдвое дороже, то есть удвоил цену за него, еще ничего. А некоторые из-за искушения деньгами. Например, приходит к нему больной со своим маслом или медом, чтобы он на него почитал, но он отвечает: «Нет, ты должен купить именно мое». Что сделает больной? Будет вынужден купить. Кто-то скажет: «Да не покупай это». Он ответит: «Но я же проехал расстояние, взял в аренду машину за 200-300 реалов, летел на самолете, чтобы прибыть сюда. Я куплю, даже если и за 600 реалов. Выхода нет». И таким образом пациент попадает под уловки недобросовестного чтеца, который использовал его положение. Сколько подобных историй мы слышали. Также сюда можно отнести открытый обман ради получения денег. «Тебе нужно сделать хиджаму». Отвечает: «Я же сделал уже 2 месяца назад». Чтец говорит: «Нет, все, кто тебе делали, ничего в хиджаме не понимают. У меня медицинская хиджама. Они тебе делали хиджаму по сунне, а я делаю хиджаму для извлечения сихра». И показывает ему целое представление. Бедный человек верит и говорит: «За сколько? За 200 долларов, за 500 долларов, 1000 долларов. Требуется несколько сеансов». Делает всякие движения, внушающие пациенту, будто бы он во всем разбирается. Или выставляет все свои дипломы, чтобы пациент сказал: «Я зашел к такому спецу, у него 20 дипломов. Вчера я был у чтеца с какими-то 2 дипломами. Значит, этот умнее того». Я отвечу, что все это оценивается согласно намерению этого чтеца или лекаря, который встречает пациентов таким образом. Это все касается вопроса обмана пациентов с целью заставить их прийти еще раз и так далее. Я не говорю о том, что человек не должен показывать свой опыт. Нет, должен. Но будь честен с людьми. Это что касается денег. Также и вопрос искушения женщинами. Фитна противоположного пола. Пророк, мир ему, пояснил нам, что это за фитна. И я хочу напомнить только лишь этот маленький вопрос. Как это было в то время, в богобоязненной среде, где женщины ходили все покрытые. Верхняя одежда на них часто была пыльной. Не было ни парфюмерии, как сегодня, ни таких разноцветных одежд, ни подобных вещей. Не было женских духов. И все равно он предостерегал нас от фитны женщин. И говорил, что женщине следует оставаться в доме и так далее. Что же сказать о женщине, которая приходит в центр для руки, начинает там кричать, вздыхать, падать, качаться, вертеться по полу? Чтец что, бесчувственен, что ли? Что, шайтаны перестали научать чтецу бросить свой взгляд? Не перестали, наготове каждую минуту. Не говорите, что этот чтец должен быть как ангел. Он такой же человек. К чтецу заходит одна, затем другая, затем третья. Одна садится рядом. «Шейх, у меня то-то», разговаривает с ним ласково и приятно. Вторая еще что-то, а может быть и надушенная или что-то в этом роде. Или говорит ему: «Да воздаст вам Аллах благом, вы лучший человек. Ах, если бы все были такими, кто станет с его сердцем?» Или же он должен быть глухим. Все это вещи, которые мы должны понимать. Поэтому человек должен держать в уме эти вещи и не забывать, потому что эти вещи опасные. И большинство тех, кто не удержался перед женщинами, попал в соблазн именно таким образом. Особенно, когда женщина еще и приходит на рукью без опекуна. Я всегда об этом напоминаю. Почему? Простой пример. Пришла женщина с подругой и села. Или со знакомой женщиной. Чтец сел читать и начал смотреть то на одну, то на другую. Хотя в основе он не должен вообще смотреть. В основе не должен, и если смотрит, то по нужде. Итак, женщина упала. Он читает, а она делает движение пальцем при определенном аяте. Здесь посмотрел.
А не так, что сидит и прицельно пялится. Нет, взор по мере нужды и необходимости. Если бы рядом был ее муж, чтец стеснялся бы на нее прицельно бросать свой взор. И если бы муж недовольно посмотрел бы в лицо этому чтецу, чтец перестал бы тут же. Потому что есть фактор — это ее муж. Сидит ее муж, если только этот чтец не является бесстыжим и предельно невоспитанным человеком. А тот, у кого есть стыд, никогда не сможет так сделать. Именно поэтому родственник является фактором защиты. Хорошо, коллективная рукья. Чтец может быть вынужден читать коллективно. Женщины приходят в скромных одеждах. Об этом тоже пойдет речь по воле Аллаха. Чтец при этом должен бояться Аллаха. И, иншаллах, это немного смягчает ситуацию, если при этом чтец принимает меры защиты от фитны. Сюда же относятся и вопросы необходимости класть свою руку на голову женщины, или подхватить ее, если она падает, и тому подобное. Приводит ли это к искушению? Может привести. То же, что происходит во время хаджа или во время умры. То, что происходит в общественных местах. Женщина падает на тело мужчины, а он ее принимает и поднимает. Может произойти возбуждение. И у женщины тоже. Где-нибудь в толпе людей мужчина прижался к ней своим телом. У нее тоже может в сердце что-то запасть. Потому что эти вещи являются естественными как для мужчин, так и для женщин. И молодые, естественно, в этом отличаются от пожилых людей. Влечение подростка сильнее влечения пожилого человека. Похотливый человек отличается от обычного. Отличается. Но можем ли мы узнать, что в душе у того или иного чтеца? Нет. Он может с вами просто спокойно сидеть, но вы же не знаете, что у него в сердце. И если этот чтец не женат, или же посматривает на женщин, такое тоже можно услышать от разных чтецов. Или же говорит, это медицина, и мне дозволено прикасаться к женщине, класть руку сюда, на грудь, брать за руку. А некоторые уже кладут руку на женские гениталии и на ягодицы. Да и куда захотят. Некоторые женщины говорили, шейх, он проводил рукой по моему телу, я спросила, что он делает. Он ответил, что его рука начитана, и я вижу, то есть я провожу рукой, и если болит, значит там джин. Что за бесстыдство? Поэтому я собрал все слова ученых, которые мог найти, и привел их в этой своей книге, которую я назвал «Можно ли дотрагиваться до женщины во время руки? Дозволено ли дотрагиваться до женщины при чтении?» Некоторых братьев, начинавших читать и считающих это дозволенных, я спрашивал, читали ли они эту книгу. Нет, ну тогда возьмите и прочитайте. Если коротко, то в ней сказано, что руки в наше время отличаются от руки в прошлом, потому что многие чтецы начали применять пчелиный яд, применять рефлексологию, делать хиджаму и так далее. И может быть у них там рядом нет никого, кто этим занимается, а пациент может быть женщиной. Здесь можно сказать, что в этом нужда. И сам чтец богобоязненный, известный людям, и может провести ее лечение настолько, насколько требует необходимость. Но если это все делать на глазах общественности, скажут ему можно, а мне нет. Все эти правила мы разобрали в этой книжке. По воле Аллаха вы можете к ней обратиться. Также к вопросу об искушении женщинами. Некоторые вопросы могут отличаться в зависимости от страны. Я слышал, что в Британии, когда я там был, один чтец принимает у себя даже обычных христианок, лечит их, непокрытых, наедине и так далее, и говорит, что это необходимость. Где же мы возьмем для них махрама? Она может быть незаконно рождена и так далее. А через время мы слышим, что этот человек женился на одной и развел другую. Женил ее на себе без опекуна. Берет, бросает и делает все, что хочет. Всевышний Аллах все это видит. Поэтому я говорю, что это дорога к искушению. Человек должен бояться Господа, если он начал заниматься этим делом, если он делает это из-за денег. Но не думаю, что это все так просто. Шайтаны его обуздают и заведут в проблемы. Также мы слышим и о других видах похотливости, имеющих место среди чтецов. То есть кто-то может сказать, например, бесплатная диагностика девушкам.
чтобы влюбленный джин, например, не подтолкнул их на прелюбодеяние. Женщина приводит свою дочь, скажем, в возрасте 17 лет, 20 лет, и он говорит, что у нее влюбленный джин, надо то-то. А потом говорит, я женюсь на ней, сожгу того, кто в ней, и пусть будет, что будет. Как будто бы он, знаете, главный страдалец во всем этом. И девушка берет и выходит за него. Сколько же матерей к нам приходит, сколько отцов, и говорят, шейх, что скажете, такой-то чтец просит у нас руки нашей дочери. Спрашиваю, что он делал, то и это. Я отвечаю, это преступник. Не вздумайте идти к нему еще раз, вот вам ваша программа. Не вздумайте еще раз идти и заниматься подобным. Нам известно, что во многих других странах происходит подобное, имеющее отношение к искушению женщинами. Один такой, к большому сожалению. Как мне сказали, шейх, есть один шейх, и я ответил, брат, он бегает за женщинами. Он делает то и это. Говорит, да не может быть. Я отвечаю, смотри. Позвони ему сейчас и скажи, тут мужчина упал на землю. Нужно помочь. Позвонил, тот ответил, я занят, не могу и все такое. Позвонил еще раз. У меня дочь сестры, ей 18 лет. Может, поразила из-за красоты и тому подобное. Можете ли вы посмотреть? Он ответил, ладно, сейчас подъеду. Сам приеду к вам. Видели? Вначале сказал занят. А когда сказал, что она красивая и у него влюбленный, сказал подъеду. И подъехал. Поэтому я отвечаю, насчет подобных личностей всем все должно быть предельно ясно. Поэтому я проверял некоторых чтецов и советовал некоторым, говоря, не читай женщинам, а только мужчинам. Да как это? Чуть ли не плачет. Да, брат, зачем тебе женщины? Принимай у себя только мужчин. Почему именно женщины? В чем-то дело? Ну, большинство больных же. Брат, это не твое дело. Есть кто им почитает. Ты читай только мужчинам. Был один брат, да воздаст ему Аллах благом, и воздаст всем подобным ему. Он сказал мне, шейх, он читал мужчинам и женщинам. Я чувствую, что я слаб перед женщинами, и я чувствую сильное влечение. И он оставил руки у женщинам и стал читать только мужчинам. Я ответил, пусть воздаст тебе Аллах. Ты сделал это ради сохранения своей религии. И поэтому даже на уроках по руке я не пишу это, но я должен об этом сказать сейчас, потому что это знание. Я повторяю для каждого, кто хочет этим заниматься. Если вы чувствуете, что вы слабеете, когда перед вами женщина, не начинайте этим заниматься. Это не значит, что у остальных мужчин нет влечения, нет. Но некоторые искушаются деньгами, другие искушаются женщинами, третьи искушаются еще чем-то. Некоторые при виде женщины меняются полностью. Или женщина, которая меняется при виде мужчины, срывает голову. Подобные люди никак не подходят для этого занятия. Последняя вещь, о которой я бы хотел поговорить, это представление о себя знающим. И это одно из самых больших искушений. Когда невежда, не понимающий, что он таким является, либо же все прекрасно понимающий, ставит себя на место знающего и ученого. Парень 20 лет приходит на курсы руки 2-3 дня или что-то вроде этого, берет диплом, фотографируется, открывает центр для руки, специалист по руки такой-то и такой-то, скачивает на свою страницу что-то на тему руки или еще что-то, и после этого говорит, это мнение заводит в заблуждение, это не принимается, рукью так не читают, хотя вопрос приемлем, потому что это фатва ученого. Я видел фатвы шейха Ибн Джибрина, например, и других ученых, но приходит один из этих подростков и говорит, кто сказал эти слова, тот заблудший фитнач. Ты знаешь, что это фатва ученого? Нет, не знаю. Тогда на каких правах ты вообще разговариваешь? На какой основе в шариате ты вообще говоришь такие вещи? Да потому что он стал считать себя шейхом, знающим все и вся. Поэтому, сколько я читал страниц этих людей, будь они маленькими или большими, всегда встречал там завал. Если бы он написал «я лишь беру от других», написал корректно, я бы сказал, что человек что-то скопировал, привел фатвы, один сказал «да», другой сказал «нет», и ограничился бы этим. Альхамдулилля. А когда он называет заблудшим одного, пишет бескультурно, ругательные выражения,
и после этого считает себя шариатским чтецом, нет, это не так. Поэтому даже некоторым братьям, начавшим заниматься рукьей, некоторым из них я привел примеры с их же страниц. Я что ли? Да, посмотри, здесь и здесь. Шейх, да не может быть. Брат, я не выслеживаю тебя. Ну вот здесь ошибки в акиде. А здесь плохие слова об ученых. Некоторые удивляются. Говорят, мы не замечали. А некоторые просто копируют от своих друзей. Подпишись на меня, а я на тебя. Мол, такие же чтецы. Ну, наверное, нормальные парни. Но этот человек пишет глупости или явные ошибки. Ошибки в религии или руки, все наоборот. В руки так-то и так-то. Да-да, все правильно, у тебя баракат. Какой еще баракат? В чем его баракат? Все правильно, это о чем? Он написал полную ересь. Да, шейх, я и не заметил, он у нас уважаемый брат. Слушай, так не пойдет. Он уважаем в делах между вами. А в религии такого уважения нет. Любую вещь, которую вы слышите друг от друга, вы должны сверять с Кораном и Сунной. Даже Умар ибн аль-Хаттаб говорил, любые слова, которые ты слышишь, сверяй с Кораном и Сунной. Если совпадает, бери, а если нет, оставь. Прошу Всевышнего Аллаха, Его прекрасными именами и Его высочайшими качествами, спасти нас от Его гнева. Прошу Всевышнего довольства и рая. Я остановлюсь на этом. Продолжим об этом позже. Мир вам, милость Аллаха, Его благословения, до следующих лекций. До встречи, и пусть с вами все будет хорошо. Мир вам, милость Аллаха и Его благословения.